Да, да. Пожалуйста, представьтесь. Пеньков Юрий Иванович. А ваша должность? Должность, ну, должности нет, просто а депутат районного совета. Депутат районного да. совета, да. От партии ППП. А скажите... Расскажите, пожалуйста, почему собрались сегодня люди, что вызвало обеспокоенность населения? Ну, первое, это, скажем так, далеко не все люди, uh -huh. которые хотели бы прийти и сказать. Просто не все не все об этом знали, uh -huh. о том, что будет губернатор и будет подниматься этот вопрос. Так бы людей было бы намного больше. Ну, во-первых, это очень болезненный вопрос для станицы. Просто люди, которые так придумали вот эту схему квадрата, это 2 на 2 километра, они плохо знакомы с местностью и расположением станицы именно от линии разграничения. И это очень болезненный вопрос, очень. Угу. Сознание в станице, ну, не сказать, что резко, но поменялось и очень сильно. Поэтому очень многие люди, очень многие, я не побоюсь этого слова сказать, они очень многие изменили свое отношение как к армии, как к самой Украине, как к государству и к государственности именно. Поэтому они переживают ну, не только о своей личной безопасности, а о целостности нашей страны. Я думаю, что, наверное, вот так. Я думаю, что если бы все люди, и было бы немножко больше времени, то собралось бы людей на площади места бы не хватило Я серьезно. Спасибо. Так что, в принципе, в принципе, все. Спасибо.